Смотрите, как крупный амурский полос защищается. Он знает, кто его держит. Ах ты, он очень большой. Какой ты красивый. Да, вот и она тебя держит, эта проклятая рука. О боже, какой он прекрасный. Сейчас я его выпущу. Ладно, все, я тебя не трогаю. Ладно, чуть-чуть еще. Просто, смотрите, он очень аккуратно на самом деле делает. Этого мне сильно не хватает. Он просто требует его отпустить. Он пытается понять, кто его схватил. Вот, видите? Типа, где что? Кто его держит? Не-не-не, мое лицо оставь при мне, пожалуйста. Какой ты красивый.